Ну что, Джозеф, надеюсь, ты готов? Каким бы могущественным ты ни был, для меня ты всегда будешь жалким сопляком. Честно говоря, я ожидал большего. Твое время вышло, Джозеф. Ты стар и больше не можешь управлять фабрикой. Старый конь борозды не портит. Я не собираюсь просить тебя сдаться, потому что я не хочу, чтобы ты оставался в живых. Вот и сказочке конец, Джозеф. Рот, помоги мне. Какого хрена?